Всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как борется в вот дзюдо. Это у нас змагание я вам покажу. И давайте начнем. тоже интересно. Не на татане, и жизни и труд, и и вот хоть выжимай, откуда демонт, орел России, птица. кинуть тяжелый, как будто нажимаем на спусковой крючок. Выкладываем в душу, чтобы провести коронный, как пуля на излете после выстрела бросок. Терпение и труд, нелегкая работа. И вот хоть выжимай откуда кимоно, Орел России птица высокого полета. А значит будет жить российская ну, я не в России хочу, я в Украине. Ты просто так в песне. Спасибо, тренер, вам за то, что научили. И учите нелегкой науки побеждать. За то, что в мастера сюда нас выводили. Мы падали, но все же научились отставать. Терпение и труд. 103 медали, это дуже чемпион. Таким кимоно, орел России птица Высокого полета, а значит будет жить Российская зерно Большой спортивный зал, и ровные татами Гармония во всем, и в теле, и в душе Над поясом зерно по жизни в полетали, и крепче дружбы узел, Не развязать уже терпение и труд, Нелегкая

Ось так наші рандері, рандері це боротьба без сили, якщо ви не знаєте. Це у нас бореться, якщо ви не бачите, зелений і синій пояс. Ну и все, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.